Видите ли, я так давно живу на земле, что уже забыл свое имя, поэтому называйте меня просто Некто. Некто. Слыхал? Сколько ж ты живешь, Некто? Несколько тысяч лет. Несколько, говорят, тысяч. Артисты. Напрасно вы смеетесь, джентльмены. Каждый человек живет на земле несколько тысяч лет или больше. Просто у вас отшибла память. Кстати, вас, сэр, я где-то встречал лет 50 назад. 50? А вот и врешь. Мне всего-то 35. Это в этой жизни. Да. В этой, а в той жизни, что была до этой, мы с вами встречались. Я прекрасно помню. Вы стояли на посту на базарной площади возле городской тюрьмы. Да он и сейчас там стоит. Это стою. Сейчас. А то было тогда, при короле Георге Первом. Чего? Ну точно вы, я обратил внимание. Рыжие усы ваши, веснушки. Да вы и сами можете вспомнить, если напряжете хоть немножко свой мозг. Ну-ну-ну-ну-ну, как это? Закройте глаза. Сосредоточьтесь особым образом. Я помогу вам, давайте попробуем. Давайте. Ну? Постарайтесь спокойно, не торопясь, оглядеть всю свою прожитую жизнь. А теперь вспомните, вот вам 30 лет. Вспоминайте? Вспоминаю. 20, помните? Да, я тогда женился на Поле. Прекрасно. А теперь 10. Помните? В общем, мы жили под Глазго, в деревушке. Не отвлекайтесь, не отвлекайтесь. Сейчас наступает самый ответственный момент. Вот вам 5 лет. Вспоминайте? Чуть-чуть. 4 года. 3. 2. 1. Теперь вы в утробе. Где? В утробе. Вы лежите, свернувшись калачиком. Через вас бежит кровь матери. Вспоминайте. Ну, вспоминайте. И вот вы выходите из этой жизни в прошлую. И вот вы стоите в форме и каске на рыночной площади Дублина. Возле городской тюрьмы. Мимо вас проезжают кареты. Над вами летают голуби, а вы стоите и глазеете на них. Вспомнил. Слушай, вспомнил. Врешь, клянусь. Стою на рыночной площади. Ну, ты там и сейчас стоишь. Ну, то сейчас, а то тогда. Святая Дева Мария, у меня всегда было такое ощущение, что я жил когда-то прежде. А все люди жили когда-то прежде. Надо только научиться это вспоминать, как проповедовал декан Свифт. Так, тихо, прекратите все. Пошли, Джек. Пошли, стою, пошли, пошли, пошли. Стою пошли, на рыночной пошли. Площади. Ну, стоишь, чего тебя разобрало? Пошли. Господин декан. Ваш обет молчания затянулся. Вы обязаны вмешаться. Господин Некто, отдыхайте. Ну, отдыхайте, отдыхайте. Извините, конечно, что мешаю. Но мне хотелось бы еще немного продвинуться вглубь. В каком смысле? Вспомнить прошлую жизнь. Значит так. Мы остановились на том, что я стою возле тюрьмы на рыночной площади, так? Это уже при короле Георге? Да. Ну и вспоминайте дальше. Потом мне, значит, 30-20, я женюсь на Полли. А в прошлой жизни вы тоже женились на Полли? Получается, что так? Правда, та Поля была немного помоложе, лучше готовила. Отбирала у меня не все деньги. Ну, в общем, она была больше похожа на Кэти, там, одну девчоночку. Ездили мы к родственникам в Манчестер. Не отвлекайтесь. Вспоминайте сосредоточенно. Так. Вот вам 20 лет. Так. И вы женитесь на Поле, похожую на Кэти. Mm. Потом вам 10 лет. Mm. Потом 5, 4, 3, 2, 1. Вот вы в утробе.
Ну, назад. Назад. Еще немного. И вот вы в своей позапрошлой жизни. Это значит, что еще при короле Эдуарде? Да. Понятно. Вспомнил. Что? Стою возле тюрьмы на рыночной площади. Не путайте. Стою возле тюрьмы, охраняю. Я так и думал. Подождите, что это значит, сэр? Нет смысла вспоминать дальше, Джек. Боюсь, что картина будет одна и та же. Время будет меняться, а вы будете стоять на посту на рыночной площади. Почему? Очевидно, такова ваша судьба, Джек. Но это очень обидно, сэр. Ну что ж тут поделать? Это очень, сэр, обидно. Я, конечно, предполагал, что в прошлой жизни мне не пришлось быть там каким-нибудь важным лордом или деканом вроде вашего Свифта. Но с другой стороны, за что же так со мной, сэр? Стою. И ничего не меняется. Извините меня, сэр, но я вынужден вмешаться. Такие разговоры опасны. Я боюсь, что все это может плохо кончиться. Здесь что-то не так. Я должен что-то изменить. Ты что, Джек? Не подходить! Я человек по имени Джек Смит. Считаю этих людей невиновными и дарую им свободу! Ты что, рехнулся? Не подходить! Я отпускаю этих людей на свободу! Пусть уезжают, они никому не причинили вреда! Да накажут, олух! Плевать! Это трибунал, Джек, одумайся! Ты сам одумайся! Стой, говорю! Стой! Джек! Я говорю, стой! Джек! Джек! Стой! Но это мой долг. Долг! Тревога! Тревога! Заходите быстро! Все, сэр. Вот видите, как просто. Теперь у меня будет все по-другому. Да, теперь будет все по-другому. Теперь пошел новый отсчет. Ну, совсем новый не надо. Полли пусть повторится. И Кэти. Да, конечно. Они пусть повторятся. Но финал пусть будет другим. Финал будет другим. Но это кровь. Это кровь!